Привет, проект Ред. Мы сегодня отвечаем на самый частый вопрос по поводу подлокотников, почему они гремят. Модель King. Valkyria. Макс номер. Лучшие кресла. Хром. Слушаем. Акрейсинг, ткань. Макс номер с поддержкой. Ну что вам, вот Cursus, Cougar, Самурай. Такой Cougar. Карбон. Вот. Спарка. Паутос. Подлокотники, наверное, не гремят. Давайте посмотрим. Просто болтаются. Спросите, есть ли кресла, которые не гремят? Да, конечно, есть. Вот. Пожалуйста. 10 тысяч. Не гремят. 3800. Не гремят. 2D. Не гремят. Ну, одним словом, расслабьтесь, все гремит. Просто технологически так устроено, что невозможно сделать, чтобы они не гремели. Вот. Есть решение взять силикон и залить полностью все вот эти вот механизмы, оставить только движение вверх-вниз. Все, а все остальное загерметизировать герметиком. Вот. К этому быстро привыкаете, и поэтому не стоит на это обращать внимание. Наслаждайтесь комфортом сидения.